Нет, это не Магадан. Это Кентау, 23 число сегодня, января. Вы охереете, что это творится. Охренеете. Вот я. Тихо. Здесь вчера почистили более-менее. А там прогребался как по сугробам. Вон что творится, смотрите. Ох, Тима, нас налил. Это конец, блин, света, блин. Твою дивизию, короче. Вот он, сегодняшний Кентау, ребята. Это пипец. Сейчас сколько? 11:30 где-то дня. Это, я не знаю. Я не знаю, кто старожилы, мне уже сколько? 57. Я такую зиму не видел. Вот он парк, где скорбящая мать. Вот смотрите, что творится. Смотрите, по метру сугробы, если не больше. Вот так, как Витя говорит, Юрка Блокер. Вот такие дела. А я, говорит, как где-то я на видео снимал, я говорю, я в шортах, говорю. Ох, в общем, все. Всем привет, всем пока. Короче, 23 января 2021 года. Давайте, всем удачи. Добраться до дома.